успел нажраться. Не будем обирать пьяного. Пусть надевает уши. А, погоди-ка, надо преподать ему урок. Пусть он наденет уши и отдаст нам 5% своих монет. Ты слышал? Согласен. Получите вы свои 5% и уши не сниму. Не боись, надо дать на... Слышали, так надрался, что считает, что он Витальд фон Эверик. А ведь он уж сколько лет как мертв. Да уж. Пора выпить, свадьба. Выпьем за здоровье ведьмака и... Слышала, Шами? Ты моя невеста. Нет. Что мы должны себя вести? Это как же? Я буду ухаживать, ты сопротивляться. Отличная забава! А тебе к лицу эти ослиные уши. Хорошая забава, этот ваш дверь. Поехали дальше, устроим что-нибудь еще. Что ты там вытворяешь, сколько времени? Видали, что он выловил? Старый горшок. А может, его девка на ногах горшки носит вместо туфель? Ты должен был достать мою туфлю. Что же мне теперь, босиком праздновать? Или... Да я искал! Нету там! Сам был зарой себе! Что тут делается? Они играют в «Поймай башмач...» Никогда в дворянских усадьбах так... Барышня кидает башмачок в воду, а ее... А у этого чего на башке? Видно, мутанты не только бесплодные все, как мулы, так еще и ослячьи уши у них лезут. У него поди... Ой... И это еще не конец. Нравится мне такая забава. Шани, давай свой башмак. Готов ради тебя. Гляди на меня, Шами. Глаз оторвать не могу. Я-то думал, что знаю все деревенские обычаи. Но вот об этом с башмаком не слыхал. Раз уж теперь ты про него знаешь, так может, чем болтать, выловишь мой башмачок? Я-то думал, что знаю все деревенские обычаи, но вот об этом с башмаком не слыхал. Раз уж теперь ты про него знаешь, так может, чем болтать, выловишь мой башмачок? А я-то думал, что знаю все деревенские обычаи, но вот об этом с башмаком не слыхал. Ты нашел мой башмак? Если нет, то тебе стоит поискать его здесь, в озере. О, я думала, что такому, как ты, Ил, не пом... Ну, не смог я, Шани. Первый раз в жизни. Хорошо тебе прощения просить. Не волнуйся, или я его найду. Thank you.
И правда, ила по самой подмышке. Я вижу, илистое дно не помешало тебе найти мой башмак и все прочие, которые выкинули в это озеро. Всегда лучше сделать чуть больше, хотя бы и напрасно, чем чуть меньше и потом жалеть. У тебя целая теория. Теорию проверяем практикой. Каждой барышне, для которой я выловил башмачок, я могу всунуть, если она юбку задерет. Ножку в башмачок, разумеется. О, как ты великодушен. А ты не знала? Я, наверное, заслужил поцелуй, а? Раздай башмачки владелицам, может кто-то... Не ревнуй, Шаня, я же просто пошутил. Они... Эх, ладно. Мой башмак? Ага. А теперь вытяни ножку и позволь мне... И я красавчика поджидаешь. Давай устроим что-нибудь еще. Какое-нибудь безумство. Вроде бы пряник, это просто мука. Позволю себе не согласиться. В таком... Что он несет? Тише, давай послы. Как это? Самый важный. Верно отмеренное время и даст прянику нужную консистенцию. Он станет идеальным. Ну а все-таки, сколько этого времени надо? Этого вы не найдете ни в одном рецепте. Вам придется отдаться на волю чувств, довериться им. Приветствую, Шани. Позволь представиться. Я Гюнтер Один. Замечательное платье. Спасибо. Я много о тебе слышала, но не знала, что ты повар. Я просто много знаю обо всем. Да? Интересно, что ты знаешь обо мне? Ты всегда был хуже своего брата. С детства ты завидовал Ольгерду во всем, потому что хотел быть таким, как он. Чушь! Я никогда не завидовал моему брату. Пожалуй, что нет. Он просто был для тебя недостижимым образцом. Ольгерд был сильнее, быстрее, лучше стрелял. Это Ольгерд первым научился читать, хоть ты очень старался. Когда вы подросли, это он выбирал себе девушек. А тебе причитались остатки. Прости, Шани. Мне жаль, что ты должна это слушать. Не обманывайся. Шани здесь не из-за тебя, а из-за Геральта. Видно, тебе на роду написан роль скверной копии. Кстати, танцевал Ольгерд тоже намного лучше тебя. Ты брешешь, как пес. Это мой брат. Я любил его. Вопрос лишь в том, был ли ты для него так же дорог, как он для тебя. После смерти он сделал меня героем. В моем последнем бою на меня навалились пятеро. Не скрою, я отступил. Я бежал в подвал, и там меня прижали, как крысу. Но Ольгерд рассказал всем, что это я в одиночку бросился на них. Осмелюсь спросить, откуда ты все это знаешь? Ольгерд часто приходит на мою могилу, пьет и вспоминает старые времена. Он меня не видит, но я слышу каждое его слово. Что ж, возможно, однажды ты услышишь нечто, что тебя очень удивит. Ты о чем это? Более не смею тебе мешать. Желаю... Шани, прости. Все в порядке, правда. Пойдем. Все ложь.
просто моим братом. Он был моим лучшим другом. Я тебя ненадолго оставлю. Я подружка невесты, так что... Иди же. Я тут... Судари и сударыни, поскольку я уже давно так не развлекался, то решил сказать... Геральт, не надо. Добро. Не ходите, не надо. А была бы... Полночь близко. Время надевать чепец. Вот полночь на башне пробила, невесте выносит чепец. Все знают, что воле девичьей отныне приходит конец. Кому грех, кому смех, кому сон, кому звон, кому добрый молодец, а молодой жене чепец. Чем жена усердней, знаем по примете, тем скорее родятся в этом браке дети. Уж не прогневитесь, мы поем для смеху, пусть нам теща чарку поднесет в утеху. Хоть жена супругу верности клялася, свекр будь построже, чтоб не увлеклася. Что ж ты, муж, гадаешь, что глядишь сурово? Верно, Лино, Лино, будет и корова, будет и корова, будут и телята, чтобы жить вам долго, мирно и богато. Та, что поймает венок невесты, следующий выйдет замуж. Зачем ты это сделал? Все это веселье напомнило мне, как мы праздновали свадьбу Ольгерда. Не мог я ему не написать. Ты передашь ему мое письмо? Передам. Спасибо. Славный ты малый ведьмак. Хоть и зануда. Замечательный обычай. Девушки раскраснелись, танцуют, волосы распущены, рубашки расстегнуты, а под ними... Может, хватит? Ты видел? Шани поймала венок. По мужицким поверьям, она первая выйдет замуж. Может быть. Полночь пробила. По нашему уговору тебе пора вернуться в склеп. Нет уж, я тут еще не закончил. Полночь минула. Можешь снять свои ослиные уши. Если хочешь, конечно. Они очень славные, но, пожалуй, я от них отдохну. Дух Витальда ушел? Видишь, она спрашивает обо мне. Значит, скучала. Я здесь, моя сладкая. Наш поцелуй так запал мне в сердце, что пусть меня сошлют на вечные муки, но я не уйду. Пока не получу еще один или два. И вообще приму все, что дашь. Я рада, что ты хорошо провел время. Поцеловала.